Привет всем! Всем, с вами Марина. И сегодня мы будем снимать стуки-стуки. Марина, может, не надо? Марина, сейчас я сам буду снимать видео. Ну все. Привет, с вами Пегасикова Ну нет, стоп, все, мое видео. Ну как так, я не Игорь. Да, с вами Флящай. И мы сегодня... Ну, все. И вообще говорится не Пегасикова и не Флаттершай. Просто так говорится. Привет всем, укусу 77. Нюк, я 7, укусу 7. Ну еще надо прыгать? Ладно, все. Не твою, еще я сама снимаю. Не буду прыгать, все. Привет всем, укусу 7. Надеюсь, вам понравился мой трейлер. Блин, как-то это... Ладно. Надеюсь, вам понравился мой трейлер. Трейлер, короче. Мы сегодня будем снимать стуки-стуки. Да. Давайте начнем мои стуки-стуки. Приятного просмотра. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Стоп, мы сначала не с этого начинаем. Начнем. Ля-ля-ляк. Внизу одежда моя для школы. Я иду и все вижу. Я хочу... Ура! Это моя первая дебюта! Стуки-стуки! Потом, конечно, начинается. Ну, или перемена в школе, и когда отдых у меня дома. Па-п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 а. Я не врезалась. Это не врезка. Ауч. Ну вот у меня еще были одни маленькие стуки-стуки. А стоп. Вернемся назад. Па-па-па-па-па. Это было классно. У нас все-таки тема стуки-стуки. Вот это вот уже нормус. Хи-хи. Ну вот у меня еще были одни стуки-стуки маленькие. Совсем маленькие. Вот такие вот сейчас. Пока, подождите. Вот, блин. Вот. Маленькие стуки-стуки были. Но это было, смотрите. Я покажу мультимедиа. Вот такой вот. Идемте. Когда у меня еще в гостях была Соня. Начнем. Ну, Соня, блин. Открой. Опс. Ну, Соня, маме, скажи. Ну вот. Ладно, всем goodbye всем. Ладно, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, заранее говорю. Подписывайтесь на канал. Пока.